Всем привет! В общем, возникла такая проблема. Надувной матрас стал сильно скрипеть. Спать на нем стало невозможно. Стоит чуть повернуться, скрежет стоял такой, что соседи за стенкой слышали. Что я только с ним не делал. И переворачивал замшевой стороной вниз. И бумагу подкладывал. И одеяло. В общем, ничего не помогало. Спасла вот обычная стрейч-пленка. Думаю, пищевая пленка тоже подойдет. Обмотал матрас стрейчем в один слой, без натяжки. И все. Матрас не скрипит, как будто глушитель на матрас одели. Можно спать спокойно. Теперь сплю как младенец. И вам того желаю.